Ты ведь хочешь во что-то верить, Лашкарь? Верь в меня. Верьте в эту вывеску! Ибо пока она здесь висит, надежда живет. Братишка, пить хочешь? Давно не виделись, брат. Ну как сам-то? Знаешь... Слышал, ты всем рассказываешь, что убил братьев Дженкинс. Да еще одной пули, верно? Неужели? И весь этот славный народец верит в твои россказни. О как! Ну да, они верят, что ты у нас хладнокровный убийца. И похоже, все они тебе доверяют. Думают, что ты спасешь их городишко. Думают, ты спасешь их мелкие душонки. Но мы-то все знаем, да, брат? Ну, покажи им, из какого теста ты слеплен. Какой ты на самом деле? Вытащи револьвер и прикончи меня. Но столько пуль тебе ни к чему. Одной хватит, да? Давай, герой, жми на курок. Это глаза убийцы, сынок. Очень сомневаюсь. Ты ничего из того, чем хвастался, не делал. И братьев Дженкинс не убивал. И ты не с Дикого Запада. Так ведь? Говори! Нет. О, а погромче. Твои друзья наверняка не расслышали. Нет. Ты только и делал, что обманывал этот славный народ. Ты обыкновенный трус и плут. Разве не так? Да. Громче! Да. Слушай внимательно, жалкий обманщик. Теперь этот город мой. И если я еще раз тебя увижу, то заберу твою душу! Так кто же ты? Thank you.